Я хочу с огромным удовольствием представить вам моего друга, многолетнего друга, прекрасного поэта. Это Андрей Дементьев. С какими словами рифмуется гордое имя Кобзон? Я имени этому сразу поставил бы трон. А царство его – это все мы, вассалы искусства. Нам весело с ним и отрадно, и чуточку грустно. Я хочу тебе пожелать, дорогой мой друг, наш выдающийся певец, музыкант, общественный деятель, пожелать тебе доброго здоровья, чтобы тебе всегда было отрадно и весело с нами, а нам отрадно и весело с тобой. Вы знаете, о нем многое можно говорить, но человек такого мужества, который живет в Иосифе Давыдовиче, такой человек – это всегда явление. И не случайно его любят, знают по всему миру. Я горжусь, что мы дружим. Я думаю, мы все гордимся, что живем на той земле, на которой живет Иосиф Кобзон. Великий наш музыкант, великий наш современник. Круговая порука для дружбы – закон. Круговая порука надежных имен. Нам с друзьями, нам везет и с друзьями, и с врагами везло. Побеждала надежность всегда, не число. Ну а кто оплошал, да простит его Бог. Видно, он не сумел или просто не смог. Мы не столько гусары, скорей гусляры, но приветливы мы и добры до поры. А наступит пора, за себя постоим. Вспоминаю при этом Иерусалим. А когда мы начнем уходить в никуда, с нами вместе уйдет и любовь, и вражда. И останется только великая грусть дружбы нашей с тобой, знавшей всех наизусть. Поклонимся. Спасибо тебе. Спасибо за то, что ты есть. Спасибо за нашу дружбу. Спасибо. Андрей Дмитриевич, спасибо большое. Спасибо за прекрасные стихи.